Поки Україна бореться за свою незалежність у повномасштабній війні. Сусідня Молдова веде свою тиху, але напружену боротьбу за повернення Придністров'я та посилення національного суверенітету на тлі зростання загроз із боку Росії та гібридного тиску, Кишинів шукає нові шляхи для мирної реінтеграції лівобережжя Дністра. Вітаю! Мене звуть ви дивитесь проєкт Новонелаєв. Як змінюється ситуація в регіоні та як Республіка Молдова працює над поверненням Придністров'я? Ми поговоримо в ексклюзивному інтерв'ю з депутаткою парламенту Республіки Молдова Інною Кошеро. Мы наблюдали с начала войны с 2022 года за ситуацией в Приднестровском регионе, для того, чтобы поддерживать диалог с так называемыми властями из Приднестровского региона. На территории Приднестровского региона около полутора тысяч российских солдат. Наши декларации всегда остаются неизменными. Российская федерация должна забрать свои войска оттуда, хотя их очень мало, но в любом случае они там не должны находиться. Приднестровский регион меняется, и это очень хорошо, потому что, во-первых, это экспорт в европейские страны. 60% экспорта или продукции, которые производятся в Приднестровском регионе, идет на европейский экспорт. И на последних выборах, президентских выборах, те люди, которые перешли мост через Днестр и голосовали на правом берегу Днестра, 36% проголосовали за проевропейский курс. А в Гагаузии, куда мы ездим свободно и говорим с людьми 3%. То есть ситуация в Приднестровском регионе меняется. Кроме этого, ситуация с газом, то есть газ, который проходил через территорию Украины, и доходил до Приднестровского региона, с 1 января этого года не проходит через территорию Украины. Приднестровский регион получает газ, который проходит по территории Республики Молдова. То есть они уже зависят от нас. Больше не производят электричество, которое мы покупали у них до конца прошлого года. 90% электричества, которое использовалось на правом берегу Днестра, было произведено в Приднестровском регионе из российского газа. Теперь мы полностью отсоединены от российского газа и в плане газа, и в плане электричества. То есть мы закупаем все. На правом берегу Днестра из э, европейского рынка, европейских источников. Поэтому приднестровский регион все быстрее и быстрее будет. Э... Следовать нашей одной из наших главных целей – реинтеграции Приднестровского региона в Республику Молдова. Кроме этого, надо, конечно, работать и с людьми из Приднестровского региона и объяснять им, потому что там намного меньше источников информирования. То есть информирование идет больше из Российской Федерации. Но нашими условиями, например, потому что когда они уже от нас зависят, и газ… Для того чтобы дойти до приднестровского региона проходит через территорию республики молдова мы можем э, диктовать какие-то условия да? вот одними из условий было убрать временные посты которые контрольные посты да, которые вдоль днестра были расположены около 20 и определенная их часть уже не существует больше а кроме этого и вещание наших э, телевизионных станций то есть э, передачи, которые смотрят наши граждане на правом берегу Днестра. И это мы тоже уже проводим. То есть «Молдова-1» государственная телевизионная компания, ее уже смотрят на левом берегу Днестра. То есть шаг за шагом можно будет проводить эти меры. Естественно, никто не говорит, что реинтеграция Приднестровского региона, это можно не знаю, увидеть за один день или это ничего не стоит. Это очень дорогостоящий процесс, но сообща мы сможем это решить. Потому что это важно и для нас, и для вас, для Украины. Никому не нужен этот так называемый замороженный конфликт, но он не замороженный, потому что в любом случае приносит свои негативные последствия в весь регион. Кто-то строил эту очень толстую стену между нами 30 лет. Да? Сейчас надо... Провести определенные меры для того, чтобы разрушить эту стену. Эту стену можно разрушить правильным информированием, информированием на том языке, на котором говорят люди Приднестровского региона. Если мы сможем вещать больше телеканалов да, и информации на Приднестровский регион. И будем это делать с помощью независимых средств массовой информации с правого берега Днестра, то мы сможем это сделать. Кроме этого, ряд мер уже проводится для того, чтобы оба берега Днестра сближались. я уже говорила об этом. То есть это та продукция, которая идет на европейские рынки. Люди понимают, люди ездят в страны Европейского Союза. У многих жителей Приднестровского региона есть румынское гражданство, европейское гражданство. Поэтому Народ очень хорошо понимает, где безопасность, где мир. И я не зря упомянула этот процент, 36% и 3% процента то есть нам надо очень, очень серьезно работать с ГАГАУЗской автономией и эм, доносить правильную информацию. Потому что туда мы можем ездить свободно, в Принестровский регион мы не ездим мы можем встречаться с людьми, когда они приезжают на правый берег Днестра. В Гагаузии надо работать больше. У нас есть намного больше регионов, которые очень скажем так, подвержены пропаганде, да, особенно там, где люди говорят на русском языке. То, что для меня было очень больно, и то, что я видела в прошлом году, когда ездила в северные регионы, Охницкий район, Единицкий, Бельчанский, Дончушанский, очень много украинцев, которые живут в этих районах, говорят на русском языке, очень много пропаганды, то есть надо было пытаться как-то это все разрушать в мышлении людей, потому что она намного опаснее и токсичнее, чем то, что проводилось в странах Центральной и Восточной Европы. Не только религия, не только семейные ценности, не только то, что мы останемся без земли и всю землю кто-то купит, я не знаю, кто-то очень плохой дядя, который придет из Европы. Это пропаганда, которая сейчас просто построена на страхах людей. Это война, которая придет в Республику Молдова, то есть Перейдет границу из Украины, начнется и в Республике Молдова. Это тот факт, что люди замерзнут, потому что не будет российского газа, или у них не будет средств для существования и выживания, потому что никто не разрешит им говорить на русском языке. Мы уже начали политику, фискальную политику по сближению обоих берегов Днестра. Это было воспринято как провокация, да, то есть мы видели протесты, которые были организованы в Террасполе. Естественно, так называемые власти объясняли совершенно по-другому жителям Приднестровского региона те намерения, которые мы начали. После выборов, потому что сейчас, естественно, надо поддерживать спокойную обстановку, мы понимаем, что та же линия, которая Приходит из Румынии в Республику Молдова линия электроэнергии, но она проходит через Украину и потом через Приднестровский регион. То есть это все было очень так специально выстроено для того, чтобы нельзя было никогда назвать себя независимым. Вот, поэтому мы сейчас строим нашу первую линию в 400 мегаватт высокого напряжения, которая придет из Румынии. Был, конечно, Кишине, она не будет больше проходить через Приднестровский регион. Вот когда мы решим все эти вопросы, мы будем уже очень намерены и очень быстро двигаться и с фискальной политикой, и с аннулированием всего того, что было в прошлом, потому что было и очень много элементов коррупции, естественно, и гибридные та тактики, которые э, были использованы в Республике Молдова и Приднестровский э, -э, регион. Было и остается лабораторией для их разработки. То есть, когда мы пройдем эти выборы, нам будет намного легче уже начинать все то, что у нас есть в плане, потому что есть план, который еще не одобрен правительством Республики Молдова, но по сближению Приднестровского региона. И вот пенсии, или поддержание школ, больниц, детских садов. То есть полное стирание этой границы по, по Днестру, это те меры, которые включены в этот проект плана и которые мы будем реализовывать сразу после выборов. Мы понимаем, что после выборов надо будет уже двигаться так, как в течение 30 лет никто не двигался. Или, скажем так, в течение 30 лет предыдущие правительства, которые были коррумпированы, ШОР, не знаю, все те элементы коррумпированные, которые были у власти, естественно, они Поддерживали Приднестровский регион для своих интересов, для того, чтобы отмывать деньги и наживаться на этом. У них очень, очень простой нарратив. Если будет евроинтеграция, значит, мы объединимся с Румынией, вы не сможете говорить на русском языке. То есть надо обязательно говорить с людьми на румынском, и на русском языке, и объяснять, что есть страны такие, как, я не знаю, как Бельгия, где живут и, и волонцы, и фламандцы, и они как-то... Очень хорошо живут в одной стране, и в одной стране используются два языка. Не надо нагнетать ситуацию, надо просто объяснять людям, что этнические меньшинства ⁇ это одна из ценностей Европейского союза, европейских стран этнические меньшинства их и защищают во всех странах Европейского Союза. Это мы объясняем, будем объяснять и дальше. Мы понимаем, что риски очень большие, но мы уже успели что-то поменять и в нашем законодательстве. То есть, с одной стороны, что очень важно, это довести до конца реформу в секторе юстиции, в правовом секторе. Реінтеграція Придністров'я довгий і складний процес, що потребує часу, терпіння і зваженої політики. Від того наскільки успішно вдасться використати ці шанси, залежить майбутнє не лише регіону, а й усієї Молдови. Ви дивились проєкт новини Лайф», Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.